Честно говоря, немного даже удивлен. Думал, что будет намного меньше людей и присутствие журналистов тоже не, не рассчитывал, честно говоря. Думал собраться, поговорить спокойно, в обстановке ненапряженной. Чем вы живете сегодня? Как проходит ваш сегодня? Вот раньше ваш футбольный день, ваш день проходил тренировки, вы были всеми мыслями в предстоящих матчах, как вы проводите сегодняшний свой день? Ну, выражая словами известного персонажа из всеми любимого нашего Простоквашина, я жить начинаю, на пенсии перехожу. <решу> Планирую свои дни, в субботу, в воскресенье отдыхаю в кругу своей семьи, а так, в общем-то, учусь, занимаюсь, поддерживаю форму и работаю над своим личным ростом. И сейчас у очень богато людей говорят, А, прощальний матч. Ну, по-перше, ніхто не робить такі матчі взимку. Я, я, мені довелося грати в Мінську при температурі мінус 17 градусів. Задоволення превелике. Особливо коли ти попадаєш під душ після гри. Тому, тому зрозуміло, чому такі матчі не робляться. взимку, бо и глядачей не будет, и ну, никто не захочет выйти на футбольное поле. Мы обговорили это питання, оно стає еще открытым с керівництвом. И так, мне очень бы хотелось попрощаться с киевской публикой. Какой самый лучший матч в Корее Динамо, по вашему мнению? В Киеве был матч за Шахтарень. Був фінал, фінал кубка. Якщо не брати до уваги фіналь, був фінал кубка і ми перемогли тоді 2-1. Перший гол, я не пам'ятаю, хто забив, а другий гол забив Олег Гусєв, коли ми грали в меншості. И мы тогда выиграли игру, и тогда была одна из лучших моих игр. Оглядываясь на вашу карьеру, как бы вы охарактеризовали эволюцию футбола? 90-е, нулевые и сейчас 10-е годы. На самом деле игра убыстряется, и убыстряется очень сильно. Мы можем говорить о том, что вот скорости были в 1986 году, в 1997 году, когда команда играла, показывала хороший результат 2000-й. А если взять все эти матчи, вот кассеты поставить одновременно, вы увидите огромную разницу в скорости, в скорости работы с мячом, в скорости передвижения игроков на футбольном поле. Эволюция футбола движется к тому, что будут комбинации все усложняться, взаимодействие между игроками будет убыстряться универсализация игроков будет вот я думаю что вот в этом направлении будет двигаться ваша версия того зашел и как вы вообще относитесь, относитесь к этому прозвищу прекрасно на самом деле знаете, я достаточно спокойно реагирую на разного рода там прозвища. Я просто понял прекрасно, что написать Александр Шавковский на клавиатуре достаточно сложно. Я точно так же, как и даже Саша Шапковский. А сокращенно Саша...